петыкарню забрала нашу нику после стерилизации пара сам я покажу с кадром ника после стерилизации ну вот такая вся грустная ну ничего он зашел трохи посидела в петочке, и все бедненькое ну ничего все будет нормально. Сейчас мы сделаем мукольчик и забираем ее отдыхать Получила кошка, стресс, конечно, капитальный. Соли. Да, это после того, как она в <пула> ДТП. Да, после ДТП это уже не стресс. А вот такая. Ну, ничего, лежится у нас. сейчас вечер. Прошло пару годин, мы забрали и в Сегодня мы, она будет вечером в ночи у нас. Завтра так само днем будет у нас. Вечером мы ее укол А там же будет она, да, ну, мабуть, сбежит под дом на улице. Там, где ей удобнее. Мы ее выгоняли не будем, а у нас она уже что ей делать. Потом я их забрала її, и... то она не може вдістись, не отпити себе молоко, воду, сухой корм, бурину мы купили. Лакомство. есть? Вот так кошечка. Такая добрая кошка. Такая добрая, ласковая оказалась. Да у вас на диванчике бережала хорошо. И любила бы их, хозяев своих. А боимся найти своих хозяев. А что это за девочка у нас? Саенька, как ей подобаются слова. Ніка відзивається на ласку. Ніка, уся адаптація пройшла нормально. За два місяці Ніка вже стала майже ручною. Ось як гарненько вона відзивається на ласку. Ніка, ай, молодець. Подобається Ніка тобі, так? Да? Подобається.